ее. Давайте ее выпустим. Ну выходи. Опять это ты. Прибегут на вкусняшки. Приучаем кур нестись в эти гнезда. Ждут, что я принесу терку. Не прячься. Мы тебя видели. Не спать, а работать. Пусть покушают пластиковые. Это витамины. Ну что вы тут? Я приехала в курятник к своим курочкам. Они живут у меня на даче. Живут они здесь сами. И у них здесь все приспособлено, чтобы они здесь могли находиться сами. У них есть постоянно корм в бункерных кормушках. У них есть гнезда с яйцесборниками. И я приезжаю один раз в несколько дней. Сегодня отличная погода, и я хочу выпустить кур на траву. Для кур трава очень важна. Это природный стимулятор яйценоскости. Поэтому выпускаю. И несмотря на то, что у меня лук и чеснок зашел, но я там кое-что придумала. Закрою срезанными ветками с деревьев. Выпустила всех кур, кроме вот этого второго вольера. Потому что будут драки, их будут обижать, бить. Поэтому в этот вольер принесу траву сама. Несу их опять в домик. Морозы прошли, ночных морозов пока не будет. Поэтому могут уже переселяться в домик. Все. Идем назад домой. Шелковые курочки. Иду за всеми остальными. Фавероль, петух, не теряет возможности. В домике открываю лаз. Фиксирую, чтобы он не опустился. И все. И домик готов. Кушает зеленую траву. И это очень хорошо. Это витамины и природный стимулятор яйценоскости. И, кстати, вот эта курочка уже хорошо несется. Сейчас вам покажу. Смотрите, в гнезде ее яйца. Большие, огромные яйца. Это несет у меня курочка помесная с петухом Амераукана. И вот видите, есть у меня курочка тоже с петухом Амераукана, несет голубые яйца. А у этой кремовые. Могут нести и кремовое яйцо, и голубое. Как повезет. Навожу порядок в курятнике. Всю подстилку везу в теплицу. И буду готовить теплицы к посадкам.
Для этого мне нужен самый свежий, свежайший помет с соломой из курятника. Так я делаю уже очень много лет. Использую подстилку из курятника при подготовке теплицы к посадкам. И все, как это делать буду, все покажу вам. И есть у меня видео со сборами урожаев помидоров, перцев из теплиц. Благодаря вот этой подстилке. Что тебе надо в тачке? Везу в теплицу. Всю подстилку вынесла, вернее вычистила. И сразу свежий воздух в курятнике. И хочется нести яйца. Хорошо пахнет, свежий воздух. И, конечно, в такую чистоту хочется нести яйца. Сейчас застилаю солому чистую. И все, порядок. В курятнике порядок. Везу в теплицу вторую тачку. В курятнике навела порядок, а теперь можно и собрать яйца. Иду за яйцами. И сейчас посмотрим, что снесли мои курочки, пока меня не было на даче.
Так. Смотрите. Я тоже вместе с вами буду смотреть. Ой, красота какая. Смотрите. Какая красота. Класс. А ну-ка так посмотрим. Неплохо, неплохо. За исключением вот этого. Скушали, видите? Или, может быть, Маруся моя скушала. Очень уж аккуратно. Так, буду собирать яйца. Вот так. В гнездах сейчас пока никого нет. И я могу... Смотрите, видите, сколько уже мусора. А нет, подождите, кто-то стучит. Есть кто-то в гнезде. Так, а в каком это гнезде? Есть курочка здесь. Здесь, по-моему, есть кто-то. Давайте посмотрим, кто там. Мусора в гнезде очень много. Вот так вот куры несутся. Вот так вот курочки несутся. Быстро сейчас соберу яйца. Вот так. Она, наверное, уже выходить хочет. Наверное, буду собирать двумя руками. Так будет быстрее. Соберу. Или выпустить ее. Давайте ее выпустим. Ну, выходи. Опять это ты. Ну, ты идешь гулять или остаешься? Непонятно мне. Что ты хочешь? Ты хочешь в гнездо или ты хочешь гулять идти? Это курочка помесная с моей обычной чубатой курочкой и американом. И вот такая вот курочка несет, сейчас покажу вам. Вот, вот ее яйцо. Видите, какое? Ну что? Так, ладно. Ладно, мне так все равно быстрее собирать. Все. Вот какое-то яйцо, смотрите. С очень мягкой скорлупой. Очень много яиц мои куры несут. И я показывала все сборы яиц всю зиму. И я думаю, что надо что-то им еще дать. Хотя ракушка есть, смотрите, видите? Ракушка кормовая есть, но этого не хватает. Очень большой расход на скорлупу, на формирование скорлупы идет. Так, конечно, быстрее собрать яйца двумя руками. Так, это яйцо, наверное, я отложу, потому что под тяжестью всех яиц оно просто раздавится. И смотрю, что в это гнездо не сильно куры и любят нестись по сравнению с теми гнездами остальными. Ну, обычно каждая курочка выбирает себе любимое гнездо. Ой, какое большое яйцо. Смотрите, какое огромное. Красивое. А это несет у меня вот такое коричневое яйцо. Несет курочка помесная с мараном. И у нее тоже вот такое коричневое яйцо, как у марана. И петух у меня вот это тоже помесный с петухом мараном. Молодцы курочки. Эти дни, пока меня не было на даче, ночью был мороз. -3, -4.
И немножко курочек моих подморозило, я так думаю. Они расслабились, уже потеплело. Я думаю, некоторые из них начали на улице даже ночевать, на песочнике. А тут ночью раз и мороз. Это очень плохо для кур. Но по яйцу смотрю, вроде бы нормально. Не испугал их мороз. Ну и минус одно яйцо. Как всегда, мусор. Но мусор я уберу после сбора яиц. Сначала собираю все яйца в верхних гнездах, которые у меня с дыркой. Смотрим. Смотрим. Здесь курочка неслась, помните, всю зиму несла яйца. Уже нету. Зато другие начали сюда нестись. Вот. Это очень хорошие гнезда. Гнезда, которые уберегают яйца от съедения курочками. У очень многих, знаю, это проблема. Куры кушают свои яйца. И вот такие гнезда — это самое лучшее решение этой проблемы. Эти гнезда мы сделали сами, сделали 4 года назад, и до сих пор я очень довольна этими гнездами. Сделать их можно из любого подручного материала. Можно даже старую мебель, к примеру, переделать и сделать из старой мебели вот такие гнезда. Просто немножко их доработать, переделать, используя материал. И еще одно гнездо. Оно у меня здесь. Так, здесь сегодня одно яйцо. Одно. И то хорошо. Одно яйцо убереглось от кошки, которая может прийти и забрать яйца, которые несут куры в подстилку. И такое тоже есть, и я знаю об этом. Но ничего с этим не сделаешь. Это издержки содержания кур на даче. Иду во второй вольер за яйцами. Вы приготовили мне яйца? А ну, признавайтесь. Так. Будем смотреть. Начнем смотреть с вот этого первого гнезда. Смотрите. Так, яйцесборник. Яйцесборник работает тоже. Смотрите. И здесь есть. Потихоньку приучаем кур нестись в яйцесборник со скатом яиц в яйцесборник. Это пластиковое яйцо. Оно свою роль уже отработало. Так, и здесь смотрите, как вот так вот не скатились яйца. Но придет следующая курочка, лапами начнет раздвигать, садиться, умащиваться, и эти яйца покатятся все равно в яйцесборник. Но при желании, чтобы они полностью 100% скатились в яйцесборник, из этого гнезда надо убрать всю солому, чтобы не было ни грамма соломы. И эти гнезда сделаны так, что яйцо покатится в яйцесборник в любом случае, даже если курочка лапой не толкнет. В этом гнезде все. А вот следующее гнездо работает по старинке, так как раньше. Солома. Обычное, привычное гнездо для птицы. Видите?
Красота какая, молодцы курочки. Несутся, несмотря на ночные морозы, которые были. И адлер серебристый уже несется сюда в гнездо. Адлеры прекрасно поняли, куда нужно нести яйца. Яйца нужно нести в гнездо, и все будет хорошо. Собираю быстро. Так. Приблизительно одинаково тому, как несутся куры. И коричневые, и зеленые яйца приблизительно одинаково. Яйценоскость этих курочек. Вижу, что яйца начинают светлеть. Это значит, что куры могут скоро начать отдыхать. Могут немножко меньше нестись. Пластиковое яйцо оставлю и проверяю. Все сухо. Здесь яиц не было ни раздавленных, и съеденных тоже не было. Красота какая. Следующее гнездо. Следующее гнездо тоже очень хорошо. Смотрите. Приблизительно одинаково. 50 на 50 зеленых и коричневых яиц. Даже не скажу, какие из этих курочек мне нравятся больше. Мне нравятся и те, которые несут коричневое яйцо, и те, которые несут зеленое яйцо. И еще отлично несутся эти куры. Мне очень понравились эти курочки. Здесь у нас солома есть, немного есть. Открываю яйцесборник. И как вы думаете, что здесь? Кое-что есть. Смотрите. А в этом гнезде соломы меньше, чем в первом гнезде. И поэтому яйца здесь очень даже хорошо скатились. А это, кстати, резиновое яйцо. И еще одно. Еще это. И все. Так, здесь все. В верхнем гнезде. Здесь, по-моему, никто не добрался до него. Красота. Смотрите, какая красота. Молодцы курочки. Несутся отлично всю зиму, весну. Отличные курочки-несушки. Это Dark Shell и чубатый доминант Чехия. И с ними живет мой обычный чубатый петух. Иду дальше в третий вольер. Соберем яйца там. Вот такая красота. Смотрите, какие цвета при дневном свете. Какая красота. В третьем вольере
У меня живут лигорны, ломан сэнди, одна курочка маран, одна курочка фавероль и 2 курочки-бройлеры. Посмотрим, что здесь. Здесь у нас 2 яйца, не считая пластикового яйца. Смотрите. Одно, наверное, лигорна, такое грязное, что, по-моему, лигорн. И индюшиное яйцо одно. Так. Не упадет здесь, как вы думаете? На мой страх и риск. Смотрим. Здесь вот так. Что-то маловато. Маловато в этот раз. Здесь яиц. Но ничего, нам хватит. Еще одно. Чистенькое, наверное, только-только снесла. Во втором 3 только яйца. 3 яйца только. Так, яйцесборники. Посмотрим яйцесборники. Одно. Все, что ли? Смотрите, нету. Все. Маловато что-то яиц в этот раз в этом вольере. Подморозило ночными морозами. Сразу перестали нести яйца. Этот вольер что-то отстает. Вот это все. Все, больше нету. Мало здесь яиц. Так, что у нас у бройлеров? Показывайте, что у вас. Так, здесь одно, что ли? Ой-ой-ой. Одно и одно съели, наверное. Смотрите, видите? В желтке. Съели яйцо. Мокро все. Как вам не стыдно, а? Одно яйцо за 3 дня. Как вам не стыдно? Да, смотрите. Видите перья? Перья в желтке. Скушали яйца. Огромные такие. Белоснежные, красивые. Заходите, заходите. Никто не выходит. Нет. Все. Закрываю. И одно яйцо от бройлеров. Все. Яйца собрала. Вот такой вот у меня урожай сегодня. Все равно курочки молодцы. Немножко меньше. А вот и Маруся, любительница куриных яиц в гнездах. И по совместительству сторож. Зато в курятнике нет ни мышей, ни крыс.
Кормовая ракушка. Это обязательный элемент в каждом курятнике. Это строительный материал для яйца. Хорошо усваивается корм. Очередь. В порядке живой очереди. Сегодня есть немножко хлеба. Это сухари, размоченные в холодной воде. И это, кстати, очень хороший метод, если ваши куры на свободном выгуле, и вам их нужно срочно загнать в вольер, надо принести что-то вкусное. И они все быстренько прибегут. Прибегут на вкусняшки. Смотрите, кто проснулся. Ежик. Этот ежик живет у меня уже много лет. Зимует он на кучах, которая для перегноя. Вышел погреться на солнышке. Не прячься. Мы тебя видели. В этот раз хочу оставить буряки целые, для того, чтобы они работали, чтобы работал клюв. Пусть стачивают клюв и занимаются нужным делом. У меня даже есть время натереть на терку буряк, но я не буду этого делать, а оставлю целый, для того, чтобы куры занимались чем-то. Для того, чтобы куры добывали себе пищу. Ждут, что я принесу терку, натру им. Нет, сегодня оставляю занятие для клюва. Оставляю домашнее задание. Всем курочкам будет работа. Добывать себе пищу. Вот так вот работают клювы. И куры занимаются полезным делом. Клювы заняты. У меня есть время, я могу и натереть на терку, но специально оставляю целые буряки. Смотрите, это уже сегодня яйца. Адлеры снесли. И 2 зеленых. Видите? Забираю. И, по-моему, еще есть. Это то, про что я говорила.
Приучаем кур нестись в эти гнезда. Видите, постепенно убираю солому. И уже яйца катятся в яйцесборник. Вот так. И еще вот такое красивое шоколадного цвета яйцо. Это несут у меня курочки Dark Shell. Доминант Dark Shell. Сегодня у меня есть время почистить и второй вольер. И везу это все в теплицу. Надеюсь, к большим урожаям. Прекрасно все справляются. Для кур это занятие. Не спать, а работать. Во втором вольере у этих курочек заберу пластиковые яйца. Они мне нужны для одного дела. Есть у меня подозрение, что цыплята амераукана кушают свои яйца. И вот я им положу в корзину пластиковые. И пусть немножко клювом попробуют, и отпадет охота кушать настоящие яйца. Пусть покушают пластиковые. По всем признакам они несутся. Но яиц, смотрите, видите, садится нестись. Но яиц нету. Поэтому вот так. Вот, видите? Смотрите. Видите, они съедают все яйца. Пусть поклюют пластиковое. И не захочется клевать настоящее. Осталось совсем немножко дней подождать, и они переедут уже в курятник. Ну, а уже в курятнике я смогу им поставить гнездо с яйцесборником. У меня есть в запасе специально для них. Кушают, кушают яйца, я уже вижу. 3 курочки сейчас сидит в гнезде. То есть как минимум 3 яйца в день должно быть. За 3 дня 9 яиц, как минимум. А их нет. Значит, они кушают свои яйца. Ну вот, прошло 5 минут, и яйцо я забрала. Но так наблюдать некому здесь. Куры живут у меня сами. Поэтому надо что-то придумывать. И я думаю, что курочки все несутся. Смотрите, какой ажиотаж в гнезде. И еще сейчас будет яйцо. Я уже слышу по звуку. Курочка сейчас снесет яйцо. Слышите? Вот, вот, слышите? Вот так старается. Сейчас будет яйцо. Все, есть. Не знаю, успела я снять это или нет.
Но быстренько сейчас заберу. Ой, уже клюют. И на чеснок. Тоже сейчас надо обязательно прорыхлить верхний слой почвы. И таким способом мы задерживаем в земле влагу, которая нужна сейчас вот молодым росточкам чеснока. В третий вольер все куры зашли, причем они заходят сами, я никого не ловлю, никого не загоняю, они знают, что они здесь живут. Закрываю их. Молодцы, ни за кем бегать не надо. Все курочки знают, где живут. И индюки тоже заходят сюда сами. Покажу вам, где ночуют шелковые. Смотрите. Все легли дружной семейкой. Молодцы. Здесь тепло, здесь им не холодно. Свет включился. У меня здесь датчик движения. И на движение, когда я зашла, включился свет. Сейчас я уйду, и он погаснет. Все, спокойной ночи. Здесь, в этом домике, есть насесты. Все, выключился свет. Вот там есть насесты. Но шелковые курочки не сильно любят на них сидеть. По крайней мере, мои. Все, пусть спят. Молодцы. Практически все зашли. Вот так на песочнице. Я думаю, что она спит здесь каждый день. А это сидит на кормушке. Но это тоже на улице, и это тоже плохо. Летом это не страшно, хотя ночью может пойти ливень, дождь, и курочка намокнет. И есть вероятность, что может потом заболеть. Поэтому в хорошую погоду это хорошо, а в плохую погоду не очень. А куры привыкают, и вот так каждый день они здесь, некоторые, ночуют. Ну, а все остальные курочки все зашли. Я накрою сейчас, не успела накрыть гнезда. Накрою гнезда, и можно ехать уже домой. Вот такая у меня сегодня была поездка на дачу, в курятник. Не только в курятник, но и на огород. Работы становится все больше и больше с приходом весны. Закрываю гнезда и еду домой. Уже немного не успела, видите?
уже запачкали гнездо. Лучше, если куры спят возле гнезда, чем в самом гнезде, потому что они там пачкают, и потом яйцо не скатывается. Все на своих местах. Гнезда накрыла, а теперь уже можно ехать и домой. У курочек есть лаз, через который они рано-рано утром выйдут и будут гулять в вольере. Вольер у них большой, и кто хочет заходит, кто хочет выходит. В любое время суток. Закрываю второй вольер. И хотела посмотреть, где ночуют адлеры. На насестах. Молодцы.